Приехали в лес комаров покормить. Комаров, комарей, как сказать. А тут вот так цветет южноуральский кактус. Цветет. Ёлки-палки, что за растение такое? Кто в курсе, напишите. Ну, хотя можно и загуглить. Но кто знает, отзовись. Интересно. Грибов валом. Грузди белый. Так что можно в лес. И свежий воздух, и красота, и грибы. Всем удачи!